Анна сидела в машине, крепко вцепившись в руль. В зеркале заднего вида отражались огни города, который теперь казался чужим и холодным. Несколько часов назад ее жизнь рухнула. Она увидела мужа в объятиях другой женщины. Не было ни оправданий, ни объяснений, только его равнодушный взгляд, будто все это уже давно решено. Слезы застилали глаза, но вместе с ними рождалась твердость: «Я не останусь там, где меня предали». Она вспомнила про дедовский дом в деревне. Там пахло яблоками и сеном. Там она когда-то бегала босиком по траве, слушая дедовы сказки. Дом давно пустовал, но для нее он был символом защиты. Она включила поворотник и выехала на трассу, оставляя позади прошлое. Чем дальше от города, тем легче становилось дыхание. Казалось, каждая пройденная миля счищает с души слой боли. Ночь окутывала дорогу, и только фары машины прорезали темноту, ведя ее к новому началу. Старый дом встретил ее тихим скрипом и запахом старых досок. Когда Анна открыла дверь, на нее повеяло чем-то родным. На стене все еще висели дедовы часы с маятником, которые остановились много лет назад. На столе стояла пустая кружка, а в углу лежал дедов плед. Она поставила чемодан, вдохнула глубоко и впервые за день улыбнулась. Здесь не было ни предательства, ни лжи, только тишина и воспоминания. Анна закуталась в плед и заварила чай на старой плите. Сидя у окна, она смотрела, как за домом шевелится сад, как ветер перебирает ветви яблонь. На следующий день началась ее новая рутина. Уборка, стирка мелкие починки. Она разгребала завалы на чердаке и находила старые фотоальбомы. На них дед с доброй улыбкой и она, маленькая девочка с 2 косичками. Сердце сжималось от тоски, но вместе с тем в груди теплилась надежда. «Я не одна. Его память со мной». Вечером уставшая, она зажгла свечу и села читать книгу. В тишине слышался только потрескивающий пол и завывание ветра. Эта тишина сначала пугала, но постепенно становилась ее союзницей. Ночь была безлунной, густой туман стелился по саду. Анна уже почти засыпала, когда ее разбудил глухой звук. Тук, тук, тука. Она резко села на кровати, сердце заколотилось в груди, будто готово было вырваться наружу. В старом доме каждый шорох казался громче, чем есть на самом деле, но этот стук был явный, уверенный, тяжелый, словно кто-то нарочно хотел разбудить. Анна прижала ладонь к рту, чтобы не выдать дрожащего дыхания. «Кто там?» Голос ее прозвучал глухо, но ответом стала только тишина. Она медленно спустила ноги на пол. Доски жалобно скрипнули. В голове пронеслось: а вдруг это он? Муж пришел искать меня? Или какие-то незнакомцы? Стук повторился громче, настойчивее. Дом будто содрогнулся от ударов. Анна вспомнила, что ключ лежит в двери изнутри, и сердце похолодело. А если попробуют войти? Собравшись, она схватила фонарь и кухонный нож. Дрожащими руками шагнула к двери. Каждый шаг отдавался эхом, а тьма за окнами будто давила на стены. Анна остановилась у двери, сжала нож так, что побелели пальцы. Несколько секунд она просто стояла, слушая собственное сердцебиение. Потом, глубоко вдохнув, медленно повернула ключ. Деревянная дверь со скрипом приоткрылась. Свет фонаря полоснул по крыльцу, и Анна замерла. Перед ней стоял соседский мальчишка лет 12. В руках он держал тяжелый пакет, дышал запыхавшись. «Тетя Аня», — пробормотал он виновато. «Простите, что ночью...» «Мама испекла пирог, сказала передать. Она боялась, что у вас еды нет». Анна опустила нож, смущенно прижала руку к лицу, чувствуя, как слезы сами катятся по щекам. Внутри все дрожало. От страха, от облегчения, от неожиданной заботы. «Спасибо», — выдохнула она, взяв пакет. Голос сорвался. «Спасибо, милый». Мальчишка смущенно кивнул и убежал во тьму. Анна закрыла дверь и прислонилась к ней спиной. Слезы текли свободно. Теперь это были слезы не ужаса, а благодарности. В тот момент она поняла. Даже после предательства, даже среди ночной тьмы мир все еще способен подарить свет. И в этом доме начнется ее новая жизнь.